Большая вилла в локации Новая Андалусия, рядом с гольф-долиной. Отсюда видно море, много зелени, очень классная архитектура вокруг, очень классные виллы, вид на гору Лаконча. В этой вилле 5 спален, вилла большая, участок больше 10 соток. По цене и о других подробностях обращайтесь в директ, и сможем с вами поговорить и об этой вилле, и о других объектах. Агентство ID Group, мы будем рады вам быть полезными.